Смотри, снаряд. Снаряд сбоку вышло. Опа, сейчас порвется. Где? Сейчас бы он не сорвался, вода бы не пошел. 29-29. Снаряд, Вовка, видишь, упал. Давай сюда. Встань же сюда, Геныч. Нормально? О, шрапнель. Гена, картечь. Ну, картечь. Шрапнель там только еще ресница, вот это еще разбираем. ja korras on näha igat kiirjad külgede peal. Не мертв, гусеницы крутятся. А не травит? Ну так. Ровно было. Не то, что с января месяца будет 8 месяцев. Ну, уже видишь, Да ну нахуй, тут прикинь, я год, а там 8 месяцев. Ну пиздец, если. по сентябрю придут, это уже... Я себе по тросам пошел-то. Вот. По тросам идет-то. Оставляй! Еще. Да тут, мне кажется, и два хватит. Тут и два, наверное, даже хватит. Там один, Нет, вот оттуда один можно. Танк. Закатом идет, видишь?
Полный, был комплект. Краска это черная отличие. Давай сюда. Встань же сюда, Герыч. Да, это долго будет. Нормально? Смотри, снаряд. Снаряд сбоку выехал. Опа, сейчас бородашки. Где? Сейчас бы он не сорвался, назад бы не пошел. 29-29. Снаряд Вовка, видишь, упал. Во, шрапнель. Гена, картечь. Ну, картечь. Только еще лисица, вот это еще разбираем. Ja, korras on näha igal kiirjad külgede peal. Минер, гусеницы крутятся. А не травит. Ну так. Ровно было. Не то, что с января месяца будет 8 месяцев. Да ну нахуй, то прикинь, я год, а там 8 месяцев. Ну пиздец, я соберу. По трассам пошел-то, господи. По трассам идет-то. Еще да тут, мне кажется, и два хватит. Тут и два, наверное, даже хватит. Там один, нет, вот оттуда один можно.
Танк. Закатом идет, видишь? Фрикционы работают, все. Ну, полный боекомплект. Смотри, снаряд. Снаряд сбоку выставил. Опа, сейчас порвёшь. Сейчас бы он не сорвался, назад бы не пошел. 29-29. Снаряд вот, видишь, упал. Давай сюда. Встань же сюда, Геныч. На первый.